Всем привет-привет, мои дорогие любимые! Добро пожаловать на мой канал Diamond Dream. Сегодня делаем расклад на традиционную тему, что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что двери открывает, что в дом входит, для того, чтобы посмотреть, какие энергии сейчас в вашей жизни и что идет в вашу жизнь, на что хотят обратить внимание высшие силы, Вселенная, пространство через карты Таро. Получим эту важную информацию. Использовать я для этого расклада буду колоду Таро темного особняка. И вам необходимо сконцентрировать свое внимание на себе любимых. Потому что сегодня посвящаем время себе. Благодарю вас, мои дорогие, за поддержку, лайки, комментарии, подписки, за донаты. Огромное спасибо каждому, кто присылает мне подарки. Мне очень-очень приятно, что цените мою работу. И, как всегда, нежно обнимаю вас и очень-очень искренне люблю. Итак, что стучит, что гремит, что на пороге стоит, двери открывает, в дом входит. Перемены яркие, интересные. Какие-то очень активные, яркие события, и связаны они могут быть как с вашими собственными амбициями, желанием социальной реализации, так и, безусловно, с неким определенным человеком, в частности, мужчиной, потому что рыцарь – это, конечно, мужчина. Это не дама, это мужчина. Какой-то страстный, интересный, яркий мужчина в ближайшее время может ворваться в вашу жизнь, если сейчас уже не оказывает большое влияние на события вашей жизни, или же вам самим захочется вскочить на этого вороного коня и вперед помчаться. Возможно, кому-то из вас дорога предстоит сейчас или в ближайшее время, а кто-то из вас даже не представляет, что может куда-то поехать. Но это может случиться неожиданно для вас. Если поездка запланированная, то значит само пространство вам говорит: езжайте, езжайте. Если планируете что-то новое, то самое время стартовать, самое время начинать то самое новое, что вы сейчас планируете в вашей голове. В каких еще энергиях вы сейчас находитесь, как нам покажет? Как птица в клетке. Хочется развития, хочется нового, новизны, яркости, чтобы как калейдоскоп красивые складывались события в великолепную картину и получать от этого удовольствие, получать от этого эмоции. Но либо вы находитесь сейчас в стесненных неких обстоятельствах, ограничениях, вполне возможно, либо показывают ваши внутренние ограничения, ваши личные установки, ваши личные блоки, которые вам очень сложно преодолеть. Могут быть даже ваши комплексы, связанные как с внешностью, так и с уверенностью в себе, в том, что вы можете добиваться серьезных результатов в жизни. Может быть некая скованная, непонятная ситуация в личной жизни или по работе. Может быть, у кого-то по здоровью не совсем все так, как хотелось бы. Но, в общем, сковывающие вас обстоятельства. Но самое главное по этой карте, что вы имеете прямую, полную возможность снять эту повязку с глаз и идти вперед. Да, и убрать эти мечи вокруг себя, выйти из этой изгороди из мечей. Однако вы это не делаете. Для этого есть причины. Какие причины для этого? Давайте посмотрим, что нам покажут. Страхи ваши, сомнения. Что-то мне не очень показывают энергетику девочки, что происходит. Да и мальчики тоже. Расклады Таро и мальчики, конечно, смотрят. Есть уверенность, неуверенность в завтрашнем дне, есть страхи, есть туман в голове, есть сомнения, непонимание, куда двигаться. И даже такое ощущение, что, может быть, вы сейчас как страус спрятали голову в песок при ощущении приближающихся перемен, или, может быть, что-то важное в жизни надо сделать, где-то в чем-то рискнуть, а вам проще вот реально как страус в песок голову закопать, зарыть, засунуть и считать, что все беды, невзгоды пролетят мимо вас, и, может быть, вам даже и делать ничего не придется. И решения принимать не придется, потому что есть страхи и глубинная неуверенность в себе. Так, девочки, мальчики, дорогие мои, в чем дело? С чем это может быть связано еще?
Чувственная сфера эмоций. Вы очень чувствительный человек, очень эмоциональный. Сейчас в таком состоянии находится ваша эмоциональная сфера. Уж не знаю, либо зависли в сложных отношениях, либо если вы одиноки сейчас, есть тоска по любви, по эмоциям, по заботе, по нежности. Если рядом есть любимый человек, значит, есть дефицит этого всего. Так что как-то такие вот энергии показали сейчас. У вас такое ощущение, как будто вы чего-то очень важного недополучаете от жизни. И в первую очередь это эмоции. На самом деле здесь речь идет о том, что ваш генератор внутренний почему-то сломался. Продукции, так сказать, генерация эмоций. Ведь вы умеете сами создавать в себе позитивные эмоции и сами себя хвалить и любить. Да, хочется, конечно, чтобы был такой мужчина, который нас похвалит и полюбит. Но у вас случилось что-то с вашим внутренним механизмом. И поэтому вы сейчас наполнены такими энергиями, как нам показали. Ну а выход-то из этого в чем? Есть ли выход из этого? Если да, то в чем? Конечно, да, девочки. Шестой, вернее, аркан влюбленные. Это о том, что многие из вас находятся сейчас либо сами в состоянии выбора, и вы не можете определиться, потому что, ну вот, допустим, у вас треугольник. Вы замужем, к примеру, или в отношениях, и у вас есть еще мужчина. И вам жаль оставить этого человека, с которым вы в постоянных отношениях, или вашего мужа, но вы понимаете, что любите другого, и сердце летит к нему, но вы не можете обидеть ни того, ни другого. Да? И вот сложная такая ситуация, или выбрать того и другого. Или же ваш мужчина может находиться в таком же выборе. Или же, в принципе, есть состояние выбора, который для вас сейчас невозможен. Вот. Такую вот штукенцию мне показали девочки. Но неудовлетворенность в эмоциональном смысле здесь точно есть. В отношениях вы либо на данный момент одни, это присутствует. А также очень глубокая неуверенность в себе. Над этим надо серьезно поработать. Какие блоки есть еще, кроме того, что мы сейчас с вами увидели? Как идет эмоциональное опустошение. Как будто или кто-то у вас высосал из вас энергию, ваши ресурсы очень богатые, ваши эмоции, вашу силу. Или же вы сами куда-то ее растеряли, эту всю свою энергию. Вот в чем еще дело. А также у многих из вас отношения присутствуют, в которых вы не слишком-то счастливы, но когда с человеком расстаетесь, становится еще хуже. И если вы сейчас одни, то у вас щемящая тоска по любящему сердцу, по заботе, по теплому такому энергетически мужчине рядом с вами. Не хватает любви, недостаток ласки. Вот такое сейчас у вас ощущение, как будто как опустошение идет. Но это очень хорошо, в общем, потому что, знаете, ведь не познав такие вещи, да, невозможно и ощутить вдохновение. Не падая куда-то на дно, невозможно потом взлететь, иначе вы не поймете кайф этого полета. Вот, не скажу, что я увидела человека, который упал на дно, но ситуация довольно сложная в том плане, что эмоциональной-то удовлетворенности здесь нет. В чем дело, дорогие мои? Ну-ка, давайте-ка, выходите из этого, и чем быстрее, тем лучше. Вдохновляемся, направляем энергию на себя любимых. Итак, на что хотят обратить внимание сегодня ваши карты Таро? Что для вас важно сейчас, кроме всего того, что мы посмотрели? Вы пережили ситуацию или обмана, или жестких манипуляций. И теперь у вас сформировались определенные паттерны поведения, недоверия другим людям. Кто-то с вами поступал не очень хорошо. Не знаю, ваш мужчина или кто-то из вашего окружения. В общем, вы чувствуете подвох, вы видите подвох даже там, где его нет. Вот это важно вам осознать, что очень часто вы дуете на холодную воду, потому что когда-то обожглись на горячем молоке. Вот это важно вам знать. Также вам важно знать, что во многих ситуациях в вашей жизни вам не надо идти напролом, вот прямым путем, как говорится, лбом о каменную стену, а лучше найти обходные пути, лучше найти более мудрое дипломатичное решение тех или иных проблем. Вот это сейчас очень для вас важно. Итак, что стучит? Что стучит на дороге вашей жизни? Что гремит? Что на пороге стоит? Что двери открывает? Что в дом входит? И что уже в вашем доме находится и руководит процессом?
Сегодня у нас на раскладе собрались исключительно интуитивно богатые люди. Очень многие из вас могли бы запросто делать расклады Таро очень успешно, не менее успешно, чем я. Потому что мне часто говорят: Марина, вы так красиво рассказываете, а когда-нибудь я могу так научиться рассказывать? Да вы еще и покруче гораздо, чем ваша Марина можете. И делать расклады Таро и рассказывать. Потому что интуиция глубочайшая, и очень многие события в вашей жизни вы можете предвидеть, но часто вы интуицию свою не слушаете. Потому что здравый разум, здравый рассудок ваш, он берет верх и отметает прочь интуицию. В некоторых ситуациях это хорошо, а в некоторых ситуациях это, скажем так, не всегда разумно, потому что ваша интуиция порой гораздо более мудрые вещи говорит, чем ваш разум. И что стучит на дороге вашей жизни? Выход из состояния того, которое мы с вами накопали в вашей сигнификации. Настал верный момент, правильный момент взять себя в руки и из этого состояния выйти. Даже если вы не так сильно ощущаете все то, что я вам рассказала в первом ряду нашего расклада, значит, либо расклад, возможно, не совсем ваш, либо не вся информация к вам относится, либо вы еще не почувствовали эти энергии, но они у вас на пороге. Так вот, вам говорят, если вы чувствуете такое состояние или хотя бы намеки на то состояние, которое я озвучила, то знайте, что настал момент из этого состояния выходить. И следующая карта говорит о том, что вам это абсолютно по силам, полностью, вот не сомневаюсь ни на секунду, что вы умеете и взять себя в руки, и подчинить свои страхи здравому разуму, контролю, так сказать, над этими негативными эмоциями, в том числе и ваша интуиция вам в помощь, пожалуйста. Возможно, кому-то нужна помощь специалиста, психотерапевта, допустим, хорошего психолога, но вы и сам себе психолог прекрасный. Вы все сами по себе от природы прекрасные психологи. Да, действительно, в вашей жизни сейчас есть вопрос выбора, сомнений, колебаний, или же этот вопрос будет актуален для вас, станет актуальным в ближайшее время. Причем вопрос этого выбора связан либо с вашей эмоциональной сферой, сферой отношений, либо с вашим прошлым. Здесь может быть звоночек из прошлого, или же человек, к которому вы привязаны из вашего прошлого, человек, с которым вы давно в отношениях. И некий вопрос выбора в отношениях с ним, или же в отношении вас самой, в ближайшее время станет очень остро перед вами. И вам говорят, используйте в принятии решения, не прячьте, как страус, голову в песок, пора принимать решение, но используйте как здравый разум, так и вашу интуицию. Вам необходимо подружить ваш здравый рассудок, здравый смысл, ваш разум с вашей интуицией. Если вы это сумеете сделать, прислушиваясь и к разуму, и к интуиции, и умея скомбинировать их особым образом, вы получите невероятные результаты. Вы сможете и выбор правильный сделать, вы сможете открыть для себя какие-то очень важные новые двери в вашей жизни, и вообще ваша реальность изменится невероятно ярким, интересным образом, которого вы даже не ожидаете. Ну хорошо, а в чувственной сфере, давайте посмотрим, в чувственной сфере нам что показывают. В чувственной сфере у вас есть мужчина или есть желание быть в отношениях с очень стабильным, очень надежным мужчиной. И такой мужчина либо в вашей жизни уже есть, да, ну не без проблем, конечно, у нас у всех бывает все не без проблем, либо этот мужчина появится в ближайшее время. Вам нужно понимать, осознавать и верить в то, что вы заслуживаете настоящей любви, очень нежного, трепетного, заботливого отношения к себе, потому что вы сами умеете транслировать такие энергии в мир и, соответственно, заслуживаете, безусловно, в ответ таких же и энергий, и отношений. И такой мужчина, он уже даже не на пороге стоит, а он как прям начертан в книге вашей жизни, с вашей судьбы большими буквами. Вот он я, твоя любовь, твой мужчина, твоя опора, твоя защита. Мы любим друг друга, мы счастливы вместе.
Такой шанс вам дан в жизни встретить такого мужчину, и вы обязательно его встретите, если не встретили до сих пор. Для очень многих из вас стоит еще вопрос о том, что если тот человек, с которым вы сейчас в отношениях, вы его любите, действительно искренне любите, то и он к вам идет с такими же искренними энергиями любви. Если есть проблемы в отношениях, значит, вам необходимо опять включить свой разум, свою интуицию, хорошенько все проанализировать и для себя расставить точки над «и», для того, чтобы понять, почему у вас не складывается с этим человеком. Потому что причина есть как в нем, так и в вас. Но если смотреть, так сказать, глубинно, да, то здесь есть чувства взаимные. Тот мужчина, который рядом с вами, он действительно вас любит. Если такого мужчины нет, и вы мечтаете о таких отношениях, то судьба дает вам шанс в ближайшее время такие отношения обрести. Посмотрите на этих двух голубков прекрасных, ведь это вы с вашим любимым мужчиной. Если он уже есть в вашей жизни, значит, совет да любовь вам. Если вы одиноки сейчас на какой-то период вашей жизни, то, значит, в ближайшее время такого мужчину вы встретите, даже не сомневайтесь. Будете ворковать, как голубки. Это информация для вас, особенно для тех, кто сейчас думает о том, что, а может быть, мне не суждено быть счастливой, а может быть, для меня нет в этом мире пары, нет такого мужчины, с которым я могла бы быть счастливой, а может быть то, а может быть все, никаких но и никаких то и сё. Вы заслуживаете счастья, вы счастливы, и вы будете счастливы всегда. Вот так. Это такая вам позитивная установка на этот расклад. Есть ли какие-то препятствия на пути вашем жизненном сейчас, на которые хотят обратить ваше внимание и сделать акцент? Слишком перетруждаетесь. Вы ответственный человек, это замечательно, но порой эта ответственность переходит все разумные границы. Потому что вы взваливаете на свои хрупкие плечи слишком много забот, слишком много ответственности. Спина прям надрывается. Между прочим, эту охапку дров вы могли бы нести не сами, а с кем-то разделить свой груз, с кем-то из своих близких, родных, любимым человеком. Почему вы все берете на себя? Слишком много на себя берете. Слишком много тащите на своей хрупкой спине. Вот это вам предупреждение. Подумайте о том, как можно было бы делегировать ваши все дела, ваши какие-то обязанности, тот груз, который вы несете по жизни. Да, мы все выполняем определенные действия каждый день, но вы все прям хватаете, все пытаетесь сделать сами. Куда, на кого, как делегировать? Подумайте над этим, иначе так и надорваться можно. А какие есть сейчас плюсы, ваши преимущества, которые вам могут помочь в том, чтобы все развивалось в дальнейшем в вашей жизни благополучно, благоприятно? Вы очень искренний, честный, открытый. В чем-то где-то когда-то наивный, где-то очень умный и прозорливый, но человек. Но все же вы очень искренне. Первое, что показывает, это ваши эмоции. Чистые, красивые, ваша искренность. И вот с такими энергиями вы идете, транслируя такие энергии в мир, и, конечно, вы заслуживаете получать то же самое взамен. Да? К сожалению, не каждый раз и не с каждым из нас происходит так, что мы то же самое получаем. Да? Но часто бывают некие посылы от других людей или от Вселенной. Мы воспринимаем слишком остро, замыкаемся и потом боимся даже и шаг в сторону какого-то человека сделать или же некую ситуацию решить каким-то образом, потому что боимся, что получим те же шишки, которые мы уже получили. Ведь мы же были искренне открыты. Но вам не надо замыкаться, не надо закрываться. Просто надо из предыдущего опыта и набитых шишек делать соответствующие выводы в том плане, что не повторять таких ошибок. Вот и все. А искренним, открытым человеком надо продолжать быть. Не нужно пытаться стать стервой, не нужно пытаться стать манипулятором, не нужно пытаться стать хитрецом, который исключительно в своих целях и со своей выгодой все делает в этой жизни. Будьте таким прекрасным, искренним пажом кубков, как вы были всегда и остаетесь по сей день. Какой подарок вас ждет в ближайшее время? И ждет ли какой-то подарок? Это кармический бумеранг. Причем, знаете, здесь как? Здесь очень сильные карты на самом деле выходят. Ух ты, закрываются двери в какое-то сложное ваше прошлое.
Вам говорят, вообще научитесь, да, научитесь, во-первых, отпускать то, что уже пора отпустить. Да, как бы сложно это ни было, нужно освобождать место для нового. И в ближайшее время подарок ваш с небес, от высших сил, от судьбы будет заключаться в том, что рухнут некие иллюзии, рухнет какой-то ветхий дом, некий дворец, который был выстроен вами давно, возможно, из иллюзий. Или же из реальных вещей, но эта башня, этот дворец, он уже обветшал, он рухнет, потому что пришло правильное время. И правильное место для того, чтобы это произошло. Расчистилась площадка для вашей новой жизни, для вашего нового пути, для того, чтобы выстроить новый замок белокаменный, шикарный, красивый, по-настоящему крепкий, в котором вы будете дальше жить. И мир вокруг этого замка будет другим. Здесь все, посмотрите, тучи, молнии, гром, гроза, да, со всех сторон, ветер такой лютый. И рушится эта башня, как избушка на курьих ножках. Ну, туда ей дорога, пускай она и рушится, и уходит навсегда в небытие, потому что на этом месте будет выстроен новый замок. Великолепный, которого вы еще никогда в своей жизни даже не видели. Не бойтесь этих процессов. Здесь явно, как кармический очень важный поворот в жизни, когда надо отказаться от чего-то очень важного, возможно, резко, возможно, болезненно, для того, чтобы обновиться и пойти в новое. Глобальные перемены, серьезные перемены. Отпускайте, умейте отпускать прошлое, учитесь отпускать прошлое, потому что держаться за прошлое – это огромная потеря энергии. И если здание уже обветшало, я не знаю, в какой сфере вашей жизни, вы сами должны лучше знать, да? То значит, надо дать возможность этому грому, этим молниям разрушить это здание. Вам будет где жить, не переживайте. Моментально будет выстроено новое здание. Прекрасное и красивое. И какой хотят вам дать совет? Важный совет вам. Всему свое время и место. Если хотите начинать что-то новое, знайте, что надо начинать с нуля. И нужны усилия, нужно время, возможно, капиталовложение, чтобы достигать успеха в той или иной сфере деятельности вашей. Да? Если вы начинаете отношения, то знайте, что любые отношения начинаются со старта, с нуля, а потом выстраиваются во что-то грандиозное. Или вот такое обветшалое здание, значит, сносим его и не боимся строить новое. Но все когда-то начинается, да, и все имеет свое развитие, продолжение и окончание. Это как вот дополнение к тому, что я сказала. И для того, чтобы пришло новое начало в вашу жизнь, необходимо позитивно быть настроенным на новые перемены в вашей жизни. Поэтому, когда возникают новые шансы, когда появляются новые знакомства, новые отношения, принимайте их с благодарностью в свою жизнь. Или же новые варианты развития. Допустим, вы давно мечтали оставить работу, но никак не решались. Пора, пришло время оставлять предыдущую работу или, по крайней мере, искать новые варианты, которые сделают вас счастливой, в том числе и дадут материальное благополучие и развитие. Если это отношения, в которых вы устали, уже чувствуете себя разрушенной, значит, все, пора это дело все оставлять и вновь созидать, знакомиться с новыми людьми, заводить новые отношения, завязывать, и все будет хорошо. Все имеет начало, и очень многое зависит именно от вас, какое продолжение будет иметь ваша новая история. Будь то отношения, будь то ваша работа, здоровье и любая сфера вашей жизни. Будьте готовы вкладываться как эмоциями, так и временем, ну и другими ресурсами, и вы обязательно получите самые лучшие результаты. Такой у нас получился расклад, и сейчас хочу из одной из моих любимых мотивирующих колод «Ключи от всех дверей» взять некое послание для всех нас, какой-то ключик, который нам хочет дать Вселенная. Правильная ошибка. Иногда ошибиться значит поступить правильно. Даже если сейчас последствия ошибки кажутся тебе негативными, в будущем они развернутся во благо. Прости себя и начни мыслить позитивно. Великолепное завершение нашего расклада сегодняшнего. Я же благодарю вас за то, что были со мной. Буду благодарна вам за лайк, за теплый комментарий под моим видео. Желаю всем счастья, любви, добра, гармонии, вдохновения и, конечно же, защиты и покровительства высших сил. Пока-пока, мои драгоценные. До следующего расклада.